Вітаю глядачів телеканалу ОТВ. Сьогодні в програмі відверта розмова Вадим Буковець, кандидат в депутати до Сумської міської ради та Сумської обласної ради від політичної партії Воля народу. А крім того, я додам, що учасник бойових дій в Афганістані і керівник загону територіальної оборони міста Сум. Пане Вадиме, я вас вітаю в нашій студії. Здравствуйте. Отже, ви сьогодні у військовій формі, ви учасник бойових дій, і військові люди вас дуже добре знають. Але для тих для молодих виборців, для молодих сумчан, розкажіть трошки про себе. Ну, я родился под Харьком, а вся моя, будем так сказать, детство и сознательная жизнь прошла в Тросенце. То есть я считаю себя, будем так говорить, сумчанином, то есть вырос на этой земле, люблю эту землю. В 1979 году поступил в военное училище, в 1983 закончил. И на протяжении 20 лет служил в рядах вооруженных сил. Прошел службу в Афганистане, за что имею три боевых награды, медали за боевые заслуги. После этого была служба в ГСВГ, академия, и по службу свою последние пять лет служил в арт-училище преподавателем в артиллерийском арт нашем училище. На сегодняшний день я являюсь командиром территориального отряда самообороны. Что то такое? Значит, ну, все понимают, что сейчас сложная политическая обстановка. Мы находимся, ну, будем так, в состоянии, если не войны, то в состоянии недружеских отношения. Поэтому было принято руководством страны, генеральным штабом создание батальонов. Задача батальона – это ну на первом этапе это прикрытие границы, ну как такого система вооружения она не позволяет ее, как бы, ну борьба, короче, с диверсантами и как бы помощь до подхода основных сил. Поэтому я принял решение, так как я человек военный, офицер и есть такая профессия родину защищать, поэтому я принял решение, не вызывая, не дожидаясь, пока позвонят, поехал в военкомат, написал рапорт уже на протяжении років, являюсь командиром бодольона. Угу. Ну якщо ми вже заговорили про територіальну оборону, то ми зрозуміло, що ми не будемо говорити, яка чисельність, там яке озброєння, ну, да, але, це, але війна, да, ну не будемо розкривати наші таємниці. Але наскільки от готові люди зараз іти в оці загони місцеві, да наскільки вони. Ну, да? Насколько они мобильнее, насколько швидко в разе чего не дай бог, звичайно в разе чего стати стать, в перші волыны на захист. Я вас понял. Ну, я скажу честно, я всегда человек откровенный, да. Ну, готовность, конечно, желает лучшего. Во-первых, эти батальоны комплектуются из тех людей, которые пригодны для службы НАТО. То есть, в основном это от 45-50 лет, то есть, люди, которые и со здоровьем не все в порядке и имеют, будем так говорить. И. Ну, а какой из все-таки же Да, да, мы на это самое. Было пров... на... В этом году было проведено двое двое это сборов. Два в июле и в сентябре. Десятидневные сборы проводились на базе нашего полигона 27-го полка. Значит, там, ну, самые такие необходимые азы мы прошли, это были и стрельбы проводились, тактические занятия, то есть людям, по крайней мере, дали почувствовать, потому что многие уже забыли, как в армии служили, дали почувствовать, что такое армия, ну, немножко как бы мы их там провели хотя бы в какое-то соответствие. Ну, я же в принципе, в принципе, народ, ну, готов, тем более, что все-таки мужская обязанность, я всегда говорил, мужская обязанность защищать Родину где бы ни было, родину, семью и так далее. Поэтому готова, ну, конечно, желала подготовка лучше. Ну, большое э, и руководство военкомата, и в области большое внимание уделяет. Так что, я думаю, в принципе, у нас еще есть... Время люди для того, все что... да, да, я думаю, ну, все Я просто хочу сказать, еще, когда у вот Мариуполе загроза появилась, то люди, даже не військові, да, вот настолько был этот подъем, и я думаю, что э... Наші також не, не гірше будуть виглядати, але ми будемо сподіватися на те, що буде мир. Так, ну так, давайте так. тепер до нашої справи виборчої. Отже, у цієї неділі вже вибори будуть. Ви людина військова і ви вирішили йти в політику. Чому таке рішення прийняли? Ми бачили, як ішли е, воїни АТО у депутати, у народні депутати до Верховної Ради. І сьогодні це модно. Чи все таки якісь от внутрішні якісь переконання вас змусили зараз іти в політику? Я, ну, просто скажу так. Первое, ну... Это, конечно, шутка, да? Должностей в армии не осталось, понимаете? На сегодняшний день, ну, как мне, как человеку военному, мне диву дается. Командиры полков, э, выпускники пединститутов, командиры батальонов, человек, имеющий двой, дважды судимый, то есть, ну, я бы не хотел бы под них, не ни руководством команды, даже отделением, Мне говорю уже там про... Поэтому пришлось заняться политикой. А почему политика? На сегодняшний день э, сейчас модно, все ходят или в форме, да, или все э, пиарятся на битбордах и обещают. Поэтому я знаю, сейчас э, на сегодняшний следующий день то, что сейчас э, хотят э, дать больше власти на местах, и есть вопросы, которые надо решать четко, быстро и оперативно. То есть, ну, это прерогатива людей, которые, если не военные, то, по крайней мере, понимают, что все, основа всего, является дисциплина. Мне часто мы подчинены то в укор. Вадим Николаевич, ну, это же не армия. Да, ребята, армия, государство, все начиналось с дисциплины. И с власти, вертикали. То есть если наверху сдали команду, то внизу ее должны выполнить. А у нас сейчас полный разброд идет. Поэтому было принято мною решение, было принято, так как я еще являюсь зампредседателем областного совета Везерного Афганистана, было принято на правление, что необходимо мне идти в депутаты. Не для того, чтобы обогащаться, а для того, чтобы навести порядок. Мне лично, мне, как сумчанину, как гражданину этой страны, мне обидно. То, что разворовывается уже то, что уже нечего воровать. Уже оказалось, ну все, нет, еще есть люди, которые. Ну, будем... и, с цим, и с ЦИМ никто не борется. Да, и никто вообще не борется. Поэтому, придя или в областную, или в миску раду, поверьте, у меня хватит и физического здоровья, и. Будем так говорити других аргументів, щоб по мере, я не можу іскоренити, да я не буду нікому обіцяти, но я буду приклажу максимум сілі для того, щоб на всій порядок. Ну принаймні точно буде дисципліна в сіній залі, <світ> пане Вадиме. А поліполітична партія воля народу. Багато партій сьогодні депутат має заручитись підтримкою партії, щоб пройти у раду місцево. Ви обрали волю народу. Які саме були аргументи? Чому саме ця політична сила? Ну, скажу, самое основное, самое основное, то, что э, мне импонировала эта партия и воля народа, это то, что они помнят истории, то, что они с глубочайшим уважением относятся к ветеранам войны. Я в этом году на 9 мая лично с э, Андреем Ленидовичем объезжали северные районы, поздравляю ветеранов. Честно вам говорю, мне было в глаза, э, ну, стыдно было смотреть ветеранам. Когда дедушки, торчащиеся руками, с палочками, э, с орденами которые сейчас у нас запрещены, это ордена славы, где на них ленточка георгиевская, когда просили просто элементарно, крутите лампочку в подъезде, бо я не могу зайти. И там э, человек, который за это отвечает, не, сейчас не помню, какой населенный пункт, он заявлял, ну вы купить, а я вкручу. Ну разве так можно делать? Это основное то, что... А второй вопрос, это то, что они э, понимают, что не война делает э, жизнь людей краше, не война. Не война рука, э, ведет к экономическому э, благосостоянию. Надо развивать экономику. Я вот иногда некоторые политики рассказывают, ну, типа такие, э, это самые тезисы. Куля в лоб, то честно и все остальное, да, куля в лоб, но я смотрю на, на могилах, на, на кладбище лежат наши ребята, да, и никто матерям, женам и детям не заменит их, а куля в лоб дальше продолжает разворовывать страну и вести нас, ну, уже если не, не к хаосу, а то полностью к вырождению нации. Поэтому необходимо сейчас, не войной, да, мы очень, на сегодняшний день, патриотизм это хорошее дело, да, но патриотизм не начинается с того, что одел вышиванку, заспевал гимны и на этом патриотизм. Патриотизм, когда отношение к людям, когда она, сейчас у нас очень богатая область, у нас аграрная, раньше было на вс в каждом районе сахарный завод, а то и два было, сейчас ничего нету. Я беру Тростянинщину, проезжаешь поля, заросшие бурьяном, люди с лицами... Ну, просящими, потому что я приезжаю в село, у меня там, ну, это от <coughs> родителя остался дом, я приезжаю туда, люди первым делом бегут, ну что там будет, ну как выборы, я говорю, голосуйте за тех, кто меньше обещает, за тех голосуйте, надо людей по поступкам судить, ну нельзя, ну сколько может Ляшко рассказывать эти байки, сколько может там другие партии, вы же прекрасно понимаете. Поэтому я для себя избрал, что да, во-первых, там профессионалы, там люди, которые не говорят, а делают. Я очень хорошо знаю на протяжении многих лет с Олегом Бояринцем сотрудничал. Он много помогает, он в Лухове есть, там и создан патриотический центр. Я туда тоже выезжал в августе месяце. То есть молодежь надо, сейчас молодежь воспитывать патриотизм. Потому что ну, ни для кого не секрет, на сегодняшний день... В армии никто не хочет служить. У нас проблема. Сумская область занимает предпоследнее место по мобилизации и по призыву. Все поразбегались. Так, а може є причини в цьому і те ставлення до армії? От Отговорять, збільшили гроші для армії, волонтери працюють, а показують хлопців, які сидять в окопах у тапочках у гумових, вибачте, за вираз у літніх, а все-таки вже йде ну, зима, і вже друга зима, до речі, військова. Хоча говорили, що війну закінчимо швидко. Совершенно правильно, так, саме армію, У мене мама получає пенсію чуть більше тисячі по п'ять гривень. Держать армію пенсіонери, у яких э, будемо так. говорит, пенсия минимальна, они содержат. А дети, которые берутся кредиты, где это все? Да, Америка поставляет вооружение, списано, оно никуда не одится. Хаммеры выехали на, на территорию АТО, ну, в зону АТО, да. Так у нас бензин не способен, чтобы они ездили. Фильтры забили, то поломало все. То есть... Армия, да, причина в том, что отношения до сих пор для некоторых, не буду углубляться, для некоторых как военных, так и политиков, армия это является бизнесом, а то это является бизнесом для некоторых хотя, уже про да, говорят, хотя вот сколько, да, я же говорю, бизнес. я всегда говорил, назовите мне маму, которая скажет, да я бы хотела, чтобы сын погиб. Это самое страшное, хоронить своих детей, правильно? И я как ветеран Афганистана, я как человек знаю войну, я пока был в Афганистане, то мои родители не спали два с половиной года. И сейчас у меня растет сын, и это, самое. я бы не хотел, бы, чтобы непонятно в какой это самой войне и за какие интересы. Ни для кого не секрет, что там идет делюга бизнеса. Поэтому я еще повторюсь, что я, поэтому я и принял решение территориальная оборона. То есть я буду защищать свой город, свою семью, я буду защищать своих людей, те, которые в городе, меня многие здесь в городе знают. Я их буду защищать, а я не буду выполнять какие-то непонятные приказы. Ну і от продовжуючи тему Афганістану, у нас в Сумах дуже багато хлопців, які пройшли Афган, дуже багато родин, де загинули їхні сини там, і батьки, ну тобто вдови, матері, їхні діти. Наскільки, от, якщо ви станете депутатом на місцевому чи на обласному рівні, чи можна якісь їхні проблеми соціальні вирішувати за кошти місцевого бюджету, за рахунок якихось програм? Чи вважаєте ви, що над цим треба працювати? Ну я скажу, що можна можна вирішувати ці проблеми, і ми вирішуємо. на последней сессии, которая будет сегодня, уже ставится вопрос нами, а то бишь депутатам областной рады, Линником Анатолием, ставится вопрос до тысячи гривен. Когда пришли мы в руководящее звено и... Линник, в частности, стал председателем областного совета, я замом, то было 150 гривен, потом добавили 200, два года назад 500, Сейчас тысячу. Ну представьте, сейчас нам уже всем афганцам в среднем 50 и более, а нашим родителям 80. И прожить на такую пенсию невозможно. Поэтому максимальная задача сейчас, если я попаду в депутаты в любом уровне или областного, или, или городского, я буду первый вопрос ставить. Это защита малообеспеченных слоев. И мне не, даже мне будем говорить, мне нет разницы, то ли это мама афганца или то ли это просто чья-то мама. Надо всем помогать потому что и те люди, которые не ценят и не уважают старость, они не имеют будущего, с ними то же самое произойдет. Поэтому на всех уровнях, я думаю, что и на уровне областном, да, это гораздо может быть сложнее, но тем не менее, наша партия и представлена в Верховной Раде, поэтому я думаю, что можно это основная задача. Да, уровне. да, это можно будет и на высшем уровне, но я самое вот хочу сказать, если меня вот, кто смотрит, ну, и слушает. Хвили, да, да я хочу сказать, что, ребята, я не иду туда ради денег или что-то забрать. Я хочу действительно поставить на место от некоторых зажравшихся политиканов, коррупционеров, которые сейчас на всех столбах, на битбордах везде вам обещают райскую жизнь. Не будет райской жизни. Потому что время ушло, время ушло. 24 года развалили армию, развалили государство. Восстановить надо в трех крат больше. Может быть 50, может мы и не заставим это жить. Но хотя бы наши внуки, наши правнуки, хотя бы они уже жили в той стране, в которой достойно жить человек. Дуже дякую вам за участь в нашому ефірі. Я нагадую, сьогодні Вадим Биковець був у нашій студії. Це кандидат в депутати до Сумської міської ради та сумської обласної ради від політичної партії Воля народу. Дякую вам і ще рази успіху на виборах. На все дякую. добре залишайтесь дякую. на нашому телеканалі.